упаковываем и нашу мебель. Давайте я покажу вам. Вот наша нога к нашему кокону. Вот как она управляется. Вернее, как, она, как мы ее защищаем. Полностью все ударные части мы обматываем поролоном. Здесь у нас цепь, здесь у нас вертлюг, здесь у нас пружина. Вот так вот мы все это упаковываем. Кому интересно, у нас цельносварная нога 4 мм, нагрузка 200-300 кг. Вот так вот мы упаковываем диваны, все ударные части мы клеим поролоном, чтобы при транспортировке любой э, транспортной компании, чтобы ничего не побилось. Видите, все жестко, здесь подушка находится внутри, вот это у нас шезлонги, здесь два шезлонга, по-моему, внутри подушка, по краям у нас, вот у нас кровать, состоит она из двух частей, вот она, это одна кровать, это, соответственно, вторая кровать, это у нас кресло. Кому надо, в шапке профиля есть координаты. Вот так вот столик упаковали. Здесь у нас раз, два, раз, два, три, четыре, пять столов. Стекла, скорее всего, вот здесь вот. Пять столов, вот так вот выглядит. Ой, бардак нас, знаете, при территории. Капец. Все, хранишь, вторичку хранишь. Вот она, кстати, вторичка. чтобы не говорили, что мы ее сохрани... Мы ее там перерабатываем. Вот она стоит, мы ее в мешках отдельно, потом мы ее продаем отдельно. Там моторы стоят, намочек стоит. Что хочешь есть заводу походить, можно на сороконный выйти еще продавать 10 лет. Все. Кому нужна мебель, мы производители мебели искусственного танка, в шапке профиля наши координаты. Звоните по всей Украине, доставляем. Любой ленте делаем, в любом цвете. Звоните, будем работать.